Амина, молодец! Только что произошло историческое событие на наших глазах. Амина Рахман перепрыгнула в 2-метровый огонь. Прошла медные трубы. Да, прошла медные трубы. Обратите внимание на огонь. Он был очень большим. Есть фото, когда он намного выше. Да. Так что, Аминочка, наши поздравления. Crazy teacher. Да, не очень видно, но это была точно Амина. Так что до следующего репортажа.